19 января в Доме культуры Манюхинский прошел фестиваль «Забытые традиции», темой которого стал праздник русской колыбельной песни. Участие в мероприятии приняли художественные коллективы из культурных учреждений округа, народный коллектив «Хор русской песни», ансамбли «Жостовские напевы», «Леся песня» и «Зоренька». В этот день на сцену вышли и детские коллективы – ансамбль «Капельки», эстрадная студия «Созвездие», вокальные коллективы «Родничок» и «Калаш». Фестиваль «Забытые традиции» в Доме культуры Манюхинский состоялся в 12-й раз. Организаторы, как всегда, старались удивить гостей. В этот раз они рассказали историю русских колыбельных песен.